Слава Україні. Слава Україні, героям слава. Господь мене зараз веде писати субтитри. В мене дуже велика заборгованість перед світом, бо я розповсюджую на різні мови. Вибачте, у нас війна, в мене суїта, я багато молюся, і в прямому етері так Бог веде. Ну ці молитви я не перевожу, а ті відео, які ще були створені до війни, вибачте, вони ще не перекладені. Тому я прошу. Шукайте мене, я вимагаю від мене Бог написати п'ять відео, субтитри і розповсюджувати. Я благословляю Київ. Чому? Тому що у нас небезпека, кажуть, що їдуть і великі ракети, тори. Ще якісь я не розбираюся, і ми дуже переживаємо, що може Путін знищувати столицю України. Молю Бога про милість і, і про те, щоб люди розуміли, що Бог хоче. Запам'ятайте, він каже, що мої шляхи це не ваші шляхи. Тобто, люди, вважайте себе мурашками, будь ласка, мурашками, тоді ви врятуєтесь, розумієте? Бог на вас дивиться, що треба робити. Ситуація склалася так, що зараз мене Бог не випадково писати ці субтитри. Чому все, все в його волі? Тому що мій мозок це не комп'ютер, тим паче, що в мене стресова ситуація, як у всіх в Україні. Так, дивіться, що відбувається. Я пишу відео, викуплене дорогою ціною, і початок відео, от і все. Це було зроблено 22 числа, мабуть, пізно ввечері, бо бачу, що штори закриті, вікно закрите, це вже ніч, 22 число. 23 числа я нічого не записала, жодного відео, і Бог каже, от і все. Це було точно в яке число. Мене Бог повів робити це в 22 години, 22 хвилини, це було 22 лютого, тобто 9 Двічі було. Це була дата, число і час. І я розказувала, що я побачила чотирьох янголів, які мене супроводжували, потім зайшли до мене в квартиру. От що я хочу сказати, Бог що робить на землі? Він знищує гординю. Запам'ятайте гординю. Еще я могу сказать. Справа в том, что я еще кажу, цитую Коран. Да, цитую Коран и не изнущайтесь Бога. Он единственный Бог. Если мы дадим человеку вкусить милость, а потом отберем это, то он отчаивается и становится неблагодарным. Если же мы дадим ему вкусить милость после постигшей беды, то он говорит, на оставили меня в покое. Он начинает ликовать, ибо хвалится, и только тем, которые терпели и совершали праведные деяния, на прощение и великонег. Вы поняли, о чем Бог говорит? Бог сейчас с Украины. Он защищает страну. И если кто-то ликует и бахвалится, то Бог уходит. Я предупреждаю всех. Вы поняли? Меня э, очень э, убивают матюки. Я не могу открывать странички, где вот это слово, понимаете? Нет, это не Божье дело, поверьте мне. Вы можете мне проклинать своими матюками, но я говорю, это не Божье дело. Теперь я еще говорю такие вещи. Не надо забывать о Боге. За все нужно благодарить. За испытание, за освобождение. Быть может, ты отбросишь часть неспосланного тебе откровения, твое сердце сожмется от этого, потому что они говорят, это одиннадцатая сура, худ. Вот. Почему ему не исполнилось сокровище? Или, или ангел не явился вместе с ним? Но ведь, ведь ты всего лишь предостерегающий вещеватель, а Аллах попечитель и хранитель всякой вещи. Или же они говорят, он измыслил Коран. Скажи, принесите десять вымышленных сур, подобных этим, и призовите, кого сумеете, помимо Аллаха, если вы говорите правду. Да, это вот такое откровение от Бога. Вы думаете, что не Бог дал Коран? А Аллах – это Бог. Потому что вот такие вот религиозные начали убивать, зная Бога, призывая святого, получая откровение об Иисусе, который он воскрес. Они начали убивать. Бог дает Коран, чтобы оправдать сейчас войну, чтобы люди не думали, а как защищать? Мы что, в ад идем убивать? Вот так лжеучение уничтожает землю. Понятно? Поэтому я очень прошу всех, кто слушает меня, распространять видео. Говорите, что это лжепророк, но ну, послушай ее. Понимаете? Я уже не выхожу во время бомбежки с дома, чтобы сказать, что я вообще-то с Богом, что я боюсь Бог. Призывайте имя Божье и не бахвайтесь, не хвалитесь, не показывайте, сколько мы убили. Это грех убивать, это зло. Понимаете? Не раздражайте соседа, не гневайте Бога. Я благословляю Кейм, но если не покаяться, нам будет очень тяжело. Очень тяжело, будет просто страшно. Если люди не будут обращаться к Богу, если не будут благодарить Его и не желать прекращения войны, понимаете? А для этого нужно думать, что говорить, а не проклинать. Я, конечно, в шоке от этой агрессии. Но нужно, нужно искать мир, потому что блаженный миротворцы, понимаете? Надо унизиться, чтобы возвыситься, чтобы остановить эту войну страшную. Понимаете, о чем я говорю? Не накаляйте обстановку. Понимаете, о чем я говорю? Герои, Бог с вами. Если не, не перестанете бахвалиться, ликовать, Бог с вами, вы понимаете? Благодарите Бога, станьте на колени и молитесь. Вот такое откровение, это очень важное слово для всех кто мне слушает. Мне сейчас тяжело. Я, я, видите, даже свет меня подводит. Но, извините, ищите Бога. Я благословляю сейчас Киев. Это столица. Я не хочу поражения моей, моего дорогого государства. Я не хочу поражения. Покайтесь, украинцы, покайтесь. Мне душа плачет за все разрушенные жизни. Жизни разрушены. Возможно, и мой дом будет разрушен, понимаете? И Бог мне покажет, сокрушайся. Мне жалко моего дома, хотя он не богатый. Я и ремонт не сделала здесь, понимаете? И мне жалко этих вещей. Мне не хочется остаться без ничего, понимаете? Мне не хочется быть попрошайкой, понимаете? Я верю в Бога, который хочет что-то говорить. Вот хочет что-то говорить, а его не слушают. Почему? Почему меня отвергли? Потому что я женщина. Покайтесь. Покайтесь. Было же пророчество. Кто спасет? Говорили о женщине. Покайтесь. Я не реку и не быхвалюсь. Мне душа плачет. И за русских тоже. Понимаете, что Путин готовит мобилизацию 100 тысяч человек? Мне наших жалко. Конечно, жалко. И своих жалко, и их жалко. Почему пацаны должны гибнуть сейчас? Почему они должны превратиться в пушечное мясо? Я слушаю, как сто, полторы тысячи под Ирпенем э, раскромсали, да? Не, думаете, приятно это все слушать? Мне неприятно, я не люблю. Я не люблю крови, понимаете? Хотя вчера купила бинт и вату, не было, не готовилась к войне. Только вчера купила зеленку, бинт и ват Уже готовлю помогать, если что-то произойдет, понимаете? Бинта нету, весь на фронте. Если вы покаетесь, Бог спасет землю. Вы понимаете? Просто покаяние. Покаяние. Воздайте Богу славу.